записываю данное сообщение на русском языке, потому что адресовано оно, оно к тварям, которые вряд ли когда-то употребляли в своем обиходе украинский язык и в целом не имеют никакого отношения к нашей нации после их злодеяний, которые они делают в тылу. Сожжена машина кейсовак 3 штурмовой бригады. Я на правах командира батальона, по соглашению с высшим руководством, опираясь на военное время, опираясь на боевой иммунитет, да и устное распоряжение и добро своим бойцам, на то, чтобы в случае обнаружения этих злодеятелей, этих тварей, высшая мера наказания применялась на месте. Никакими не пользовались мы правоохранительными органами нашими гуманными. Такие вещи должны быть показательны и должны сразу <coughs> на месте быть устранены эти предатели, которые завелись у нас в тылу и продают то, что собирал народ за три копейки. Поджигают, делают горе. Это колорадский жук, которого надо травить.